Медитация, небо и море. Подготовьтесь к практике. Примите удобное положение, сидя или лежа. Осознайте себя в этом моменте своей жизни. Сделайте 3 глубоких вдоха и выдоха. Наблюдайте за своим естественным дыханием. Просто осознавайте дыхание как таковое. И если ваши мысли уносятся вдаль, возвращайтесь. Пробуйте раствориться в дыхании, но при этом отчетливо осознавать каждое мгновение. Дыхание происходит само по себе. Пребывайте некоторое время в этом состоянии. Небо и море. Осенний пляж. Песок весь испещрен следами птичьих лап. Та буря, что всю ночь вздымала волны, утихла. И на берегу остались лишь водоросли, пена да ракушки. Резкий запах йода и свежести приносит холодный ветер. Дышу я полной грудью, вдыхая воздух живительный морской. Покрыто море крупной рябью волн, гонимых ветром. Бегут они, стараясь догнать одна другую. Спешат. Им любопытно, что там на берегу их ожидает. Но пенным гребнем на песок нахлынув, тут же отступают. На берегу им тесно. Их манит простор безбрежной моря. Чайки, заметив стайку рыб, кружатся над водою с громким криком. Внезапно вверх взмывая, падают стрелой они к волнам и возвращаются уже с добычей в клюве. В небе темно-синим облака, похожие на маленьких дельфинов, что, прыгнув высоко, застыли в изумлении, увидев сверху, как прекрасен мир. Нет в жизни постоянства. Сегодня небо спокойно, море же бурлит, а завтра
Над застывшей водной гладью, быть может, понесутся облака в неведомые дали. Море и небо жизнью живут своей без суеты, без страха и сомнений. Морской поверхности касаясь, небо с морем делится покоем и счастьем вечности. Созерцание.